Ребятки, доброго времени суток, это канал Реальная Качалка. И сегодня тема нашего разговора пойдет на такую интересную тематику, связанную с сезоном года, весна-осень. Это кашель у спортсменов и обычных людей. Сегодня мы поговорим, как дешево, но наверняка уверенно убрать кашель на ранней стадии и уже запущенной стадии. Значит, кашель мы будем убирать двумя препаратами. Как говорится, дешево и сердито. Эти препараты самые дешевые на сегодняшний день на аптечном рынке Украины, России и Белоруссии. Но, ребята, все препараты, которые вы видите рекламу по телевизору, которые сейчас рекламируют, всякие амбробены, всякие сиропы туда-сюда, там или отхаркивающие вещества, все это идет на основе этих двух препаратов. Я специально с врачами поговорил, узнал, это действительно аналоги, самые дешевые препараты, не потому, что они плохие или некачественные, как раз наоборот, они действительно качественные, действительно классные, действительно рабочие, но цена их не дешевая, потому что в рекламу никто бабки не влаживает и никто их особо не рекламирует. Значит, смотрите, если у вас кашель только начинается или уже в запущенной форме, резко перешел сразу в запущенную форму, такое тоже возможно, мы принимаем амброксол. Покупаем 2 пачки, это получается где-то 40 таблеток. Можете начать с одной пачки. Цена, например, вот по Украине это 10 гривен 94 копейки. Это не прикол, это реальная цена. Это вот сейчас октябрь месяц, вот такая вот цена. Видите, да? Принимается 3 раза в день. Обязательно смотрим, чтобы дата изготовления была не просрочена и соответствовала на пачке. Сейчас вам просто идет вот. Здесь дата стоит до 2001 года аж годен. Вот. 6-й месяц до 2001 года. Такие таблетки принимаются по одной таблетке 3 раза в день. Я же, у меня масса больше 100 килограмм, я принимаю по 2 таблетки 3 раза в день. По крайней мере, первый день я пью по 2 таблетки. Сразу говорю, нормально тоже действует. Это то, что касается амброксола. То есть я сразу знаю, например, я пришел в аптеку, купил 2 пачки, пропил их по одной таблетке, все. Я знаю, что на верочку, если кашель уже остаточный, то есть уже оканчивается, я добавляю мукалтин. Тот, который, в детстве еще нам рассказывали, показывали, самый простой мукалтин. Покупаю я его сразу. Есть мукалтин просто, есть, у меня сейчас кашель уже остаточный. Я пропивал этой же фирмы Артериум мукалтин форте. Если вам видно, тут написано с витамином С. Вот и вся разница. Стоит гораздо дороже, но с витамином С. То есть можно купить отдельно, можно сразу так. Значит, мукалтин. Тоже вот сразу пачку купил. Выгодно очень. 30 колес. Продают, в основном доза идет 10 таблеток. Но если покупать 30, выгоднее, ребят. Это тоже вам мой совет. Как говорится, совет от реальной качалки. 30 колес сразу купил. Тоже срок годности до 2000 года. Ваты еще напхали. Если те мы запиваем водой, то эти желательно под язык и рассасывать. То есть тоже по 2 колеса 3 раза в день. К еде я их не привязываю. Можно и до 5 раз принимать, хуже не будет. Это такой травяной сбор, можно сказать.
И желательно как бы тоже пропить его. Но уже не на начальной стадии, а на остаточной. Думаю, все понятно здесь, поэтому тоже по мукалтину. Вот такой пачке. А в самой инструкции нам напишут. В самой инструкции нам напишут. Это же вы знаете, да, травяной. Травяной препарат. Вот способ. Так, таблетки не разжевывать, запивать большим количеством воды. Но я еще раз говорю, лучше под язык или рассасывать. Так, взрослым и детям возрастом от 12 лет применять по 2 таблетки 4 раза в день до еды. Написано так. Так что вот так вот. Все, ребятки, я думаю, всем все понятно. Амброксол или мукалтин. Кашель только начинается, амброксол. Если оканчивается, мукалтин. По дозам я уже вам рассказывал. Надеюсь, ролик был вам полезен. Это канал Реальная Качалка. Как говорится, дешево и сердито. Нам незачем, ребята, переплачивать. Мы не настолько богаты, чтобы платить или тратить бабки. Лучше купить нормального спортпита, правильно? Но болеть не стоит. Поэтому я желаю здоровья вам, вашим родным, близким и хороших вам тренировок, ребят. Меньше болейте. Все, пока-пока.